За 7 лет у нас очень большие творческие успехи. Я не боюсь слова большие, потому что одно из последних достижений нашей студии это участие в международном фестивале церковного искусства в Швеции, город Нарчопинг, где среди 12 стран мира наши воспитанники были удостоены серебряной медали. Из последних достижений нашей студии это участие в международном фестивале церкового искусства в Швеции, город Нарчопинг где среди 12 стран мира наши воспитанники были удостоены серебряной медали. нас в студии, мой лично творческий такой подход к этим детям, это под каждого ребенка подобрать свой жанр. Беларусь, была Литва, Латвия, вот. Ну, в Польше были несколько раз, ну, в принципе, в Германии побывали, успели даже тоже побывать. Это все в течение 7 лет. Я вам открою маленькую тайну. В феврале месяце будет на манеже Киевского государственного цирка проходить отбор на международное евровидение есть детское евровидение песенное есть взрослое да вот а есть цирковое. уже два года в европе проводят детское церковое евровидение вот и на это евровидение на отборочный тур мы приглашены За год-полтора мы успеваем подготовить номер до такого уровня, который является конкурентоспособным на международных фестивалях. У нас здібностей й більше, але ми стараємося не дуже ставити себе вище між іншими. Ми стараємося бути як усі. шанер спеціально для журнала «Житомир».